То есть только приземленно, да, мы говорим. Мы должны вам сказать, несмотря на то, что Прагматично, это прагматично, как врач. да, как врач. Несмотря на то, что это любимый людьми напиток, очень действительно тонкий, сложный в изготовлении, имеющий длинную сложную историю, но с точки зрения прагматизма моего медицины, это алкогольный напиток, который содержит определенное количество спирта и довольно часто содержит много сахара. Таким образом, если отбросить антураж, вкусовые ощущения, то остается алкогольный напиток, зачастую сладкий. И газированный. Газированный. Еще есть одна вещь.